Сейчас в ТикТоке увидел видео, то есть, там тип топит за родноверие. Не знаю, то есть, что там, бейте, короче, руны, чтобы мы друг друга узнавали. Почему стал смотреть, что интересно было? То есть тип начинает топить за то, что там, вот меня анунаки энергетически высосали. Открываю канал, перелистываю назад. То есть предыдущее видео, где он идет, там ночь темнота, короче, ночью, короче, чешет. И давай там, короче, рассказывать за пришествие анунаков, там они 24 июля должны были прийти. Хорошо, допустим, он там начинает, да во что вы верите, да их не существует, да это бред, да это вымысел. Перелистываю, чтобы вы поняли. Перелистываю следующее видео. На следующий день с утра нам рассказывают, как анунаки, как он от анунак получил сильнейший энергетический удар. Ну там у типа фляга свистит, вот честно, конкретно. Он такой бред несет. Он называет себя родновером, но несет такую чушь. Я вот, смотря на таких дебилов, я понимаю, почему нас вот воспринимают негативно. Ну там реально у мужика свистит фляга. Причем фляга свистит конкретно. Ой, остановите землю, я сойду. Ну я вот таких смотрю, ну это просто, то есть, тип пересмотрел там, я не знаю, чего. Блин, я догадался, он, походу, грибов пережрал, мухоморов. Ну, это вообще, блин, мужик гонит. Люди, будьте как бы переборчивы, когда вы смотрите какие-то там чьи-то видео. Вот такой как бы тип. Ну, я тут ха-ха поймал вот просто. Будьте осторожны, включайте мозги, не смотрите всяких дебилов, которые там чего-то где-то пересмотрели, и у которых действительно просто свистит фляга. Так он еще и открытое лицо показывает, так что все знали, что он дебил. Ой, ну вот грешно смеяться над больными людьми. Ну, повеселил, вот честно повеселил. Я вот мир вашему дому.